Здравствуйте, друзья. Александр Леонидович Мясников. Мы прям соскучились что-то. Доброе утро. Не было на прошлой неделе Мясникова с нами, а на этой есть. Мы этому рады. Тут накануне президент нашей страны Сунэ встречался, и в частности обсуждались на этой встрече вопросы здравоохранения. Да, позапрошлой не было. Да, я как раз участвовал в этом форуме, и он на меня произвел двоякое ощущение. Потому что, первое и самое главное для меня, я, честно говоря, побаивался этой встречи Народного фронта с президентом. Я, честно говоря, побаивался этой встречи Народного фронта с президентом, потому что настрой-то, особенно первого дня, был ясен. Звучала очень жесткая критика, и, в общем-то, общий настрой был такой, что давайте мы прекращаем всякие телодвижения, давайте мы возьмем тайм-аут, разберемся, потому что ситуация в медицине не устраивает очень многих. И, понимая такой настрой общества, я боялся, что президент пойдет, знаете как, не захочет злить, что ли, людей. Или, было предложение, самое большое предложение, наложить мораторий на оптимизацию. И многие от этого от него ждали, а многие такие, как я, ждали со страхом, что на это согласится, потому что для меня лично мораторий на оптимизацию обозначал конец всяких надежд на лучшие изменения к лучшему в медицине. Я согласен, что, может быть, многие вещи идут не так, но, тем не менее, они начали менять вот эту закостенелую форму медицины, и пошло движение. Пускай болезненно, пускай часто неправильно, но оно пошло. Если с самого верха сейчас прозвучит «стоп», это обозначает, что все, кто шли, будут просто преданы. Например, я вам скажу, что когда недавно нынешний министр здравоохранения Москвы, он был назначен как раз в разгар всех этих волнений, митингов, Алексей Иванович Харипон, и я его спросил: слушай, а зачем тебе это надо? Профессор, умнейший человек. А он мне говорит, причем не на людях, знаешь, говорит, я искренне верю в реформирование, искренне верю, что нужно и можно что-то сделать. И если бы сейчас была команда «Стоп», ведь все эти люди, которые кладут живот на желание что-то сделать, это было бы, конечно, плохо. Слава богу, этого не произошло. И вообще, кстати, по наивности, может быть, приятно удивлен, что президент достаточно хорошо ориентирован на всех вещах, потому что те вопросы, которые поднимались всегда, о страховой медицине, о рекламе лекарств, о каких-то еще вещей, он очень продуманный и достаточно правильно отвечал. Я понимаю, конечно, там советники и так далее, но, тем не менее, у меня чувство удовлетворения. А со мной сидел очень уважаемый мой профессор, который является полным оппонентом мне, он противник реформ, он противник Печатникова и так далее. Мы сидели рядом просто, и не потому что он плохой, у него просто немножко другой взгляд на это. Он считает, как и многие, что давайте мы сейчас все остановим, будем долго думать, долго планировать, и только потом, когда тщательно спланированные реформы у нас будут уже полные дорожные карты, мы начнем. Просто жалко, что в ту пору счастливую жить не придется ни мне, ни тебе. Да, только жить в эту пору прекрасно, да. Уже не придется ни мне, ни тебе. Да? И поэтому мы немножко по-разному реагировали на то, что происходит. Но общий вывод такой, что реформирование медицины необходимо. Пускай оно идет пока со скрипом, пускай оно идет с болью, но оно началось, оно идет, и оно будет идти. О всех проблемах, конечно. Причем там были такие вещи, знаете как, иногда даже трудно... Было столкновение двух точек зрения. Первый, который представляет Минздрав, который такой: уря, у нас все хорошо, все прекрасно, и не смейте нас трогать. Другая точка зрения, полярная, была, что у нас все плохо, все кошмар, все разваливается. Президент, вежливо говоря, выслушал и тех других, сказал: не, минуточку, есть серединная линия, которая гораздо точнее. Но воровать не надо. Объясни мне, как мог встать этот человек, который Минздравнадзор, то есть, закупка медицинской техники. Угу.
и вежливо улыбаться. Он говорит, что какая вам нужна команда, чтобы не воровали? Он встает и хихикает. Это что, болезнь, что ли, такая? Ну, когда мальчик из еврейского округа высказал правильные вещи. А я, между прочим, до конца не понял, что сказал мальчик из еврейского округа. Одно дело, если бы там убрали государственные лаборатории и заменили их частными, и стали платить, вот раньше я шел бесплатный анализ, а теперь я за анализы плачу. Это одно и то, что поняли все. А я вот понял немножко не так, потому что я был в Перми в свое время, и там такая же была ситуация. Там вместо того, чтобы закупать дорогостоящее оборудование, тратить деньги, вместо того, чтобы закупать дорогостоящие реактивы, которые, допустим, мою больницу просто изматывают, мне другое не подходит, а вот на это оборудование только эти реактивы по цене самолета. Там провели конкурс среди частных лабораторий и сказали, вот по ОМС вот эти цены. Если вы готовы по ним работать, то пожалуйста. И те, кто выиграл конкурс в Перми, они делали много-много исследований, и в частности лабораторные исследования. И если так, то я в этом не вижу ничего плохого, потому что для меня потребитель, что там бесплатно, что здесь бесплатно. Для государства не надо закупать оборудование, не надо беспокоиться о расчетных материалах, ты просто плати за услугу. А фонд ОМС, он так и так платит за услуги. ОМС, какая разница платить государственной больнице или частной структуре? Он все равно эти там 100 рублей за анализ крови, допустим, платит. И я вот до конца просто не понял, о чем там шла речь. Ну, это вот так. А вообще, конечно, единственное, о чем так и не пошла речь, и о чем мы все время говорим, это о реформировании медицинской науки как таковой. Встает женщина, начинает говорить, у меня 4 детей, я вот не могу попасть к узкому специалисту. А зачем тебе к узкому специалисту? Тебе, может, скорее всего, не надо. Но у нас же как? У нас же диспансеризация ребенка. Ты должен пойти к детскому травматологу, детскому нервопатологу, детскому кардиологу и так далее, и так далее. А это вообще не надо. Поэтому очень многое, даже то, что звучало там, можно было решить просто изменением идеологии медицинской. А вот про изменение медицинской идеологии не прозвучало ни из лица, ни из уст противников, ни из уст сторонников происходящего. А я считаю, что корень в этом. Все остальное это можно спорить очень долго, но без решения вот этих идеологических вещей этого бы ничего не было. Ну, воровать-то не надо. Ну, давайте, видите, этот карандаш у меня в руках. Он какого цвета? Розового. Мысли тоже розовые. Воровать не надо. Только не надо воровать и не надо... Это же все хорошо говорить. Это надо строго контролировать. Даже не просто один контроль ничего не сделает. Надо создать такие условия, чтобы не воровали. Ну вот посмотрите. Вот я сейчас, кстати, до сих пор... Я, наверное, опять скажу неполиткорректную вещь, но я... вот закон о госзакупках. Понятно, когда были государственные деньги, когда мне эти деньги давали, допустим, больницы, то государство вправе контролировать и вправе выбирать, что я лично покупаю. Потому что, может быть, я куплю некачественный товар, завышу цену, получу откат и так далее. Обычная схема. Но сегодня, когда мы на одноканальном финансировании, когда мы покупаем расходный материал за свои личные деньги, не личные, вот то, что мы заработали. Больница заработала, она из этих должна накормить людей, она должна заплатить коммунальные услуги за свет, за газ, за уборку, за лекарства, за перчатки, за бинты. Но это нет все техники, воруют мои по-прежнему. Нет, секундочку. Это все мои деньги. И вот почему теперь я же не буду сам у себя воровать. Если я сворую, и мне же нечем будет платить за коммунальные услуги, почему я сегодня обложен вот этими всеми законами? Ведь это что происходит? Допустим, я централизованно закупаю реактивы, я заплатил деньги в феврале, я по сей день не получил реактивы. Сколько с февраля месяцев прошло? Понимаете? И так далее. Это очень негибкая, очень сложная система, которая, на мой взгляд, пока работает плохо. Поэтому, помимо того, что не нужно воровать, все-таки нужно дать больше самостоятельности предприятиям, больницам, врачам. А тебе понравилась идея, то, что там какие-то бойцы от «Единой России» на полном серьезе предложили запретить иностранные препараты и медицинское оборудование? Медведев сказал, что пока не будем торопиться. Идиотов везде много. Что я могу сказать? Так получилось. У нас всегда медикаменты всегда были импортозависимые. Это было со времен Советского Союза. Это не то, что вот когда-то было, потом мы потеряли. Так было всегда. А построить что-то,
Это очень долго. Что такое что-то? Это что-то надо сколько единиц построить? Конечно. Я вам больше скажу. Президент сказал, что у нас есть умы, которые могут создать новые лекарства, не только женерики. Да, конечно, могут. Только вы помните, сколько стоит в среднем одно лекарство и сколько времени занимает сегодня лекарство в современном мире? Чтобы создать новое лекарство, это занимает 15 лет от молекулы до внедрения и $1 миллиард. Это то, что пишут просто в учебниках медицины для будущих врачей. Поэтому, да, есть. Дело просто. Какой-нибудь чертило покупает заводик, а дальше смотрит, что он производит дерьмо. А ему очень хочется это дерьмо продавать. Он говорит, а запретите вот то, что возится хорошее западное. Пусть мое дерьмо покупает, так ничего другого не будет. И это чертило начинает продавливать всеми возможными методами вот это свое дерьмо. И зачем-то используют термин патриотизм. То есть, получается, лечить россиян хорошим лекарством — это не патриотизм, а чтобы этого чертилово дерьмо купить и лечить россиян чертиловскими препаратами, это патриотизм. Ну, такой патриотизм, который не от большого ума, скажем так. Это от большой подлости. Да. А вот давай людей сейчас спросим. 55-33-10. Вот пришлите, пожалуйста, мне просто реально интересно. А вы видите улучшение в медицине или ухудшение за последний год? Вот просто вот любопытно, вот как люди чувствуют. Они видят улучшение или ухудшение? Я, кажется, предполагаю, что люди ответят. По-разному, потому что обиженных всегда больше, поэтому если брать телефонные звонки, то звонят те, у кого проблемы. А смс-ки, может быть, чуть более взвешенно, хотя тоже, очевидно, мы любим есть просто объективные вещи, которые, естественно, не могут не вызывать раздражения, как то, например, закрытие поликлиник поблизости и необходимость ехать далеко, невозможность записаться нормально к специалисту с проблемой, которая возникла сегодня. Они говорят, не понимая. Вот то, что говорит Аня, она говорит именно то, что говорят люди. Они даже не понимают. Им опять надо записаться к специалисту. Они опять хотят лечить гипертонию у кардиолога, а гастрит у гастроэнтеролога. И это, пока мы это не разрушим, это так и будет. А мы это внедряли в людей десятилетиями. История очень простая. Случилась с моей подругой. У нее там что-то случилось с пальцем. Она обычно к врачам не ходит, но вот уже прижала, пошла. Пришла в поликлинику и сказали, здравствуйте, вам... Ей в поликлинике сказали, вам нужно к хирургу. Но хирурга в нашей поликлинике нет, эту должность сократили. Поезжайте, пожалуйста, вот туда-то. Она едет, тратит полчаса на дорогу, приезжает на другой конец района, приходит в поликлинику. Говорит, здрасте, у меня вот сейчас очень болит, мне вот надо. И меня оттуда отправили к вам. Говорит, хорошо, но у нас запись к хирургу. На 5 дней вперед мы вас можем записать там на 6-й день. А что мне делать? У меня вот прямо сейчас. Вообще, ничего другого предложить не можем. Но если по-честному, то если вас очень сильно, поднимитесь на 3-й этаж, подождите около кабинета, там большая очередь, но выйдет медсестра, и вы ей скажите, вдруг она примет. Вот так вот. Вы знаете что, это... Я понимаю, что все бывает. На самом деле, то, что вы говорите, это вопиющее нарушение всех норм. Если, допустим, об этом узнает любой ответственный лицо в департамент, конец тому главному врачу, снимут без разговоров. Как сейчас следят за этим, вы поверьте, у меня все места болят, потому что нас еженедельно собирают, не дай бог, вот вы говорите, сократили хирурга, не просто хирурга не будет, а не дай бог, там появится желтая зона в записи хирурга, лично отвечает главврач. Это следит, вы знаете, что все эти очереди, вся вот эта система, у Собянина в кабинете, он, если видит красное, это действует на него как на, извиняюсь, быка, он... Звонит департамент вниз, уже вы понимаете как. Самое страшное сейчас для любого главврача, если у него вот очередь или, не дай бог, вот такая ситуация, как вы говорите. А если еще вот в этой ситуации сделают за деньги, вот так вот мы не можем, отправим, это отслеживается. Я понимаю, Саша, мне кажется, что вы живете в двух разных странах. У меня такое ощущение, что да. Вот ты живешь в прекрасной стране своей поликлиники, где ты навел какой-то порядок. А я, например, несколько раз был в разных поликлиниках. Меня всегда удивляло дикое количество охраны, при том, что я прохожу там на 2-й этаж, на 3-й, и меня никто не останавливает, не спрашивает. Они меня даже не узнают, они меня не видят. Кстати, я прохожу... кто-то оружие пронес так. А это вообще не проблема. Тебя не видят. Я вообще не понимаю, зачем все эти люди. А очереди, которые сидят у кабинетов, небольшие, но все равно есть то, что я видел. И людей много. Да, и вот люди тебе пишут, подавляющее большинство резкое ухудшение.
Вопрос, а что вы, собственно, хотите? Чтобы вас не трогали, оставили как есть, все вернулось как есть? Я? Нет, вот вообще. Я хочу для того, чтобы была реформа, чтобы она была реформа. Потому что реформа — это не когда что-то вырезают и ничего не делают взамен. Потому что реформа — это когда у тебя меняют систему подготовки врачей, когда меняют систему переквалификации врачей. Вот это реформа. Конечно. А когда у тебя говорят сверху, давайте вот это закроем, укрупним, это не реформа, а болтовня о сокращении денег. Потому что врачи те же идиоты, на которых случайно получается профессионал. И когда ты приходишь, первая фраза: какой мерзавец вас лечил до меня. Нет, с этим я согласен, но, кстати, вообще повторяете мои слова. Вот я тоже считаю, что любую реформу надо начинать с образования, менять врачей, и без этого ничего не будет. Нет, есть и очень хорошие врачи, ну идиотов сколько хочешь. Более того, я хочу сказать, что я еще раз повторяю, что пока не изменим саму медицину, сам дух медицины, все остальное это как не пересаживай, ничего не будет. Но все-таки говорить о том, что вот так вот все плохо, я просто не согласен, потому что я вижу, я пришел в больницу. Там не потому, что я пришел, просто я вижу, что происходит. Я не беру про оснащение. Ты к себе в больницу пришел? Ну, ты в пришел в смысле? свою больницу? Ну да. Правильно, потому что ты у себя навел порядок, потому что ты Мясников. Да А еще ты пройди не навел, по- еще, к сожалению, не А навел. ты пройди по страновым больницам, я же не беру Москву, там где-то еще, может, что-то ничего. Почему не случайно люди на ОНФ-то орали? А Минздрав видит сведенные показатели. В сведенных показателях все отлично. А голос народа они ни хрена не слышат. Вы знаете, так как мы долго с вами в эфире, Александр, я очень долго придерживалась вот позиции то, что реформа нужна, все это правильно и так далее. Но и я вот так повезло, что в приличных поликлиниках обслуживаюсь и не вижу всей этой ситуации, которая происходит. Но я не могу не обращать внимания на те факты, которые уже это один я вам рассказала. А на самом деле таких, я за последнее время штук 5 от знакомых слышу. Ну хорошо, вспомните, как было 10 лет назад. Вы вообще не могли никуда пойти, вас встречал полупьяный Чего? человек. 10 лет назад, если у меня была травма, я шел в травмопункт, и меня принимали без всяких проблем по экстренной, и вообще вопросов не возникало. Приходи, примем, никаких вопросов. Ты примешь. Травмопункты не от твоей. как работали, А так что и твоя работают. барышня Нет, в травмопункт не пошла? Сейчас записываться надо. Никуда Вот не надо приходить, пожалуйста, травмопункт работает круглосуточно. Все в отрежем, травмопункте, кстати, я перевяжем. была год назад, там мне пришлось прождать, наверное, часа 1,5-2. Я там простудилась, пока сидела. Зависит от того, какой наплыв. Если там действительно сейчас пришло 20 человек, если гололед. Да нет. В Англии мой сын много лет назад учился, и там Саша помнит эту ситуацию. Он прождал часов 15 в очереди. Понимаешь, там раздробленная челюсть, а все время привозили то ножевое ранение, то еще чего-то. Более того, Пока я есть... не позвонил, и не нашли там врача частного, который приехал и что-то сделал. В Англии. У меня Тоже пациент ко мне время. в Америке пришел на прием. Я говорю, а что вы не ждали-то целый день, не пошли в приемный покой? Говорит, я пошел. Я 7 часов пролежал на каталке, и ко мне так и не подошли. И потом я встал и ушел. Решил, если я не умер, то я, соответственно, доживу. Нет, это везде бывает, но вот так вот... То есть это не Давайте вы обоснование, просто- что у нас должно быть хреново, Ни просто в к тому, коем что... случае. Я просто и понятно. Свой Вы опыт, спрашивали, да. а чего хотят люди? Я вам очень просто объясню, чего хотят. Люди хотят того, чтобы было до начала Вот. реформы. Потому что врачи те же, все то же самое, но поликлиники Но закрылись. дороже и дольше. Ехать далеко, не записаться к врачу, ждать 5-6 дней. И... Дороже и дольше. Да. То есть просто... Вот почему люди А хотят то, качество что было до медицины, этого. извини, не такое, как у тебя стало. Хорошо. Вы можете вернуться на 10-15 лет назад, это не выход. Если так, сейчас плохо, это не значит, что было, вам всегда кажется, что вчера было лучше. Сегодня это все равно движение из точки А, я надеюсь, в точку Б. Другой вопрос, где точка Б расположена при таком движении. Но я исхожу из того, что было, хуже быть все равно не может. Все равно эти заполненные нищие больницы, все равно эти убогие участковые... В Сирии тоже так думали, а потом М? пришла война и стало хуже. Ну, Саш, слушайте. нет такого плохо, хуже которого не может быть. Мы сейчас прервемся на новости, потом продолжим. С нами Александр Мясников, наш доктор. И 5533 Вести, наш портал. Так что, ну и вашу. Ладно, ретрограды, я понял, что с вами Не говорить ретрограды. не о чем. Не ретрограды. Требуем разумного и правильного отношения. Вы хотите, чтобы было хорошо сегодня и сейчас. Так не бывает. Для всех реформ нужно 5-6 лет А ты минимум. можешь На самом деле доехать 10. до города, если ты не знаешь, какой город ты хочешь доехать? Просто выехав из дома, ты приедешь в точку назначения? Не, ну давайте запряжем сани и будем на них. Так, Что делать? Ехать куда? Ну, Реформы, которые не прописаны, это не реформа.
Реформа, которая не прописана, это уничтожение. Мы много раз говорили, что надо делать. Это, в принципе, всем известно, только на это никто не идет. Намного проще вот так вот сейчас подкрасить и сделать, потому что реформа требует не то, что прогнила, у нас не медицина, пока мы сидим, изменилась. Это не та наука, которая была в 70-х годах прошлого столетия. Все изменилось. Согласен. А мы в 70-х годах живем и пытаемся под ту старые оглобли, понимаете, заправлять современную машину. Так не и получается. Сделайте настоящую реформу, просим мы медиков. Надо сейчас начинать учить по-другому студентов. Надо разогнать, надо убрать... Но тебя слышат в министерстве? Меня нет. Они все это понимают. Все понимают. Только это очень долгая, стратегически сложно просчитываемая задача. Я всегда говорю, пока не начнем, давайте уже начнем. Начал говорить об этом. Сколько лет назад? Сегодня же плоды были. Реформа здравоохранения начнется через 5 лет после того, как мы начнем серьезно обучать врачей по-новому. Сегодня начнем, через 5 лет эти люди придут и начнут хоть как-то менять. До этого это бессмысленно, понимаете, бессмысленно. Так ты говоришь то же самое, что и мы. Но ты что-то защищаешь, то чего нет. Я еще раз скажу, что я защищаю. Я защищаю, что наконец-то за десятилетия хоть что-то люди поняли, что неблагополучно, и пытаются как-то что-то сделать. Сейчас дадим по рукам, вообще ничего не пойдет. А может, начнем нормальную реформу делать настоящую? А я же она и дальше. Почему сейчас... тебя министерство не слышит? Ну, Печатников, что я согласен. Это я согласен с Печатником, потому что это в основном согласны. Мы согласны. Вы думаете, почему вас министерство не Вероника слышит? Игоревна по-другому думает? Она умнейший человек, грамотнейший врач, понимаете? Но ты круг-то получается. А вот меня это всегда удивляет. Вот и сейчас... молодец, умная женщина. Да, все вокруг умные. Да. А что результат такой глупый? Кто? Результат что тогда такой глупый? А вы помните, вы мне сами говорили про англичан и шотландцев, что один шотландский воин всегда выиграет у одного англичанина. 10 шотландцев всегда победят 10 английских рыцарей. Но 1000 англичан всегда разобьют 1000 шотландцев, потому что здесь уже не личное мужество и воинское умение, а порядок и дисциплина. У нас каждый все понимает, а порядка и дисциплины нет. Вот вам и министр результат. Заниматься. Поставьте завтра министром кого угодно. Меня, вас, Аню. Я не пойду, я этого ничего не понимаю. Нет, а даже если понимал, дальше что? Ведь это же... Я бы сделал, если бы понимал. А вас бы сняли очень быстро. Это другой вопрос. По крайней мере, моя совесть была бы чиста. Ну, другой вопрос. Но сняли бы вас моментально, потому что... Где враг? А враг мы. Видите как? Мы только сдвинули, только разворошили. Ах, не трогайте, ах, очереди, ах, у меня отобрали узкого специалиста. Ах, мне вот теперь не попасть к кардиологу. А зачем ты кардиологу нужен? Кардиолог другой человек, другим занимается. Вот ты машину поедешь ремонтировать. Если к тебе на ремонт машины подойдет человек, который ни хрена не убедил, скажет, ну ничего, не волнуйся, я сейчас двери сниму. Скажешь, что, псих? У меня проблемы с движком. Ничего подобного, потому что вы опять разделили человека на составные части. Специалист по левому пальцу, по правому, нет, по члену, я реформу по носу разделил на части. Реформу разделил на части. Если ты реформу вместо того, чтобы начинать с азбуки, начинаешь с финтифлюшек, то у тебя не будет никакой реформы. Вот тебя же цитирую. Нет, я понимаю, но ведь вы же говорите, смотрите, а что реформа? Начали очень просто. Сократили больничные койки и пытались перевести часть людей в поликлиники. Другое дело, что поликлиники не готовы. Врачи в поликлиниках не готовы. Что поликлиники не готовы? Потому что врачей надо переучить. Подготовить поликлиники, а потом койки сначала врачей подготовить. Если у тебя нет правильных врачей, которые не понимают, как надо лечить, не будет. Поэтому я тебе говорю, нет реформы, пока не начинается подготовка врача. Доктор Александр Леонидович Мясников многократно повторял наш эфир. Сейчас защищает непонятно что. Поэтому, доктор, давай лучше лечи людей. Вот тебе куча звонков идет, вот отвечай на их вопросы. 553320 это наша самоспорта. Тоже защитник всего чиновничества, а? Все умные, все хорошие, мы плохие. Ну, ты дивись. Да потому что вы хотите, чтобы все было сразу и хорошо. Так не бывает. Я хочу, чтобы твои идеи воплощались в жизнь, которые ты сам здесь и высказывал. Но уже устал ждать. Так, у нас были сначала вопросы непосредственно касательно здоровья, но после того, как завязалась дискуссия... Множество вопросов. Давайте разные. Давайте я вас пока отвлеку, просто чтобы перебить накал страстей, а то вы уже второй час ругаетесь, то со мной, то не со мной. Я ругаюсь с тобой, цитирую тебя же. Ну, да, тут что говорить, мы много раз уже и план предлагали, и говорили, но я просто радуюсь тому, что хоть какое-то движение есть, а если есть движение, то постепенно, знаете как, главное ввязаться, а там
куда-нибудь выйдет. Что я хотел сказать, вот этот ужасный случай, когда застрелили в Ленинграде доктора, замглавврача, пластического хирурга, это же не единичный случай, он и у нас в России встречается, а вот в Америке есть статистика. Там убивают таким образом 12-16 человек в год гибнут. А вот другая статистика, я просто посмотрел сегодня статью, не знал, оказывается, и там статья называется, что доктора, не держите дома оружие. 400 врачей ежегодно кончают жизнь самоубийствами. Считается, что это вот такая профессия группы риска, что они работают на износ, депрессии. И если у тебя наготове есть дома оружие, то, так сказать, все эти же не тщательно спланированные самоубийства, обычно это импульсивно, под действием алкоголя. Так что вот если посмотреть, это целый выпуск медицинского института в год сам себя уничтожает. Так что жалейте врачей тоже. А то начинаете о них стрелять, до самоубийства доводить, вот, критикуете опять же. Ну, 553320, друзья, присылайте вопросы касательно здоровья. Тут я пока прокручивала, прочитала, конечно, жуткие вещи. Из Тюменской области умерла женщина от менингита, потому что терапевт срочно не направила к лору, отправила на запись. Запись через 2 недели была. Кошмар. Таких случаев я не только приведу издалека, и в Москве сколько угодно, вопиющие, ужасные. Почему я говорю, надо начинать? Потому что когда эти случаи разбираются, там все на поверхности. Вот что обидно, что там никаких сложных диагностических вещей нет. Потому что во главе угла должен стоять не диспетчер, ты туда-сюда запишись, а должен стоять врач. И его первое, что он должен сделать? Он должен выявить, насколько срочно, насколько человек может ждать и так далее. Ведь первичный врач – это... Он по-хорошему диспетчер, но не по-тупому, что вот вам записаться. Он должен осмотреть больного и оценить его состояние. И это, между прочим, большое врачебное искусство. Почему я говорю, работать в поликлинике труднее, чем в стационаре. Я сегодня не могу найти врачей в поликлинику, а в стационар у меня много желающих. Так в стационаре за тобой заведующий, у тебя анализы, у тебя компьютерный томограф, у тебя все что угодно. Там ошибки можно допустить меньше. А в поликлинике ты 1 на 1 с пациентом. Ты же его должен оценить сейчас, до анализов, до всего. Ты должен принять решение, и у тебя на все 12 минут. Вот у меня сейчас идет передача «Консилиум». Мы тоже там за энное количество, там больше, там за 20-30 минут пытаемся решить самые сложные случаи. Но это возможно. Но для этого надо включить мозг и иметь правильное образование. Вот правильное образование у нас дефицит. Даже люди с мозгом часто делают глупые ошибки, потому что они не натасканы. Врачей надо натаскивать, понимаете, натаскивать каждый день. И именно первичного звена. Пока у нас от первичного звена будут шарахаться, как черт от ладана, и говорить, это не мое, потому что вот не хочется с бабушками разбираться. А какой идиот завалил вторичными больными бабушками весь первичный прием? Ну, разделите вы приемы. Сделайте для хронических больных, которые пришли, вот эти бабушки, которым нужно продлить лекарства, померить давление, вы разделите, вы дайте человеку, которого с менингитом приходит, дайте адекватно оценить, а врач у него замыливается глаз. Но это надо тренировать, этим должен кто-то заниматься, а у нас этим не занимаются. Я согласен с вами, вопиющих случаев очень много, но пока мы ничего не будем делать и говорить, у нас делать, верните, как было, так оно и не пойдет вперед. Мы так и будем в этой сидеть. Новости точно не про эту, в которой сидят. Полный контакт с Владимиром Соловьевым и Анной Шафран. С нами доктор Александр Мясников. 553320 – это наш СМС-портал. Ваши вопросы по здоровью теперь уже непосредственно присылайте. Их будем задавать. Доброе утро. Подскажите, пожалуйста, у жены ТТГ 164. Вы понимаете, о чем это? ТТГ? Да, прописал врач левотироксин 50 МКГ. Не, ну все, у нее... Через 20 дней снова анализ. Стоит ли ждать или, может, лекарство другое нужно? Жене 29 лет, 3 детей, 4-го родила месяц назад. У жены гипотиреоз, сниженная функция щитовидной железы, очень сильно сниженная. Правильно доктор прописал. Я думаю, что дозу, скорее всего, придется увеличивать. Тем более, что у нее недавно были роды, характерный послеродовый тиреоидит, это классическая вещь. А, видимо, это наложилось на имеющийся аутоиммунный. Значит, увеличивайте дозу. Нет, все правильно, 50, подождать, анализы увеличивать дальше. Это ее лекарство. У меня раньше были камни в почках, выводила успешно травами. После климакса
остеопения, но камней больше не образуется. Есть связь и существуют ли препараты СА, которые, не знаю, что такое, которые усваиваются, но не происходит обострение мочекаменной болезни? Умоляю, ответьте. Я понимаю, что вы говорите, у вас остеопороз, разрежение костей, но если, допустим, принимаете избыточное количество кальция, это может приводить к образованию камней в почек, если вы это имеете в виду. Вам надо принимать лекарства под названием бифосфонаты, есть целая группа, укрепляющие кости, задерживающие кальций. Они, кстати, сегодня говорят о том, что могут даже и положительную роль играть в предотвращении наличия рака груди. Кальций надо в основном принимать с пищей, потому что он всасывается по-разному. Кальций, принимающийся с пищей, молоко, творог, сок апельсина, он усваивается и в камни почки не идет. Когда вы принимаете препараты кальция, то там другие сигналы включаются в организме, и определенный риск образования камней есть. Поэтому у вас были камни, еще помните закон. Я против того, как мы все говорим, пить, много воды, будет красивая кожа. И у меня вот уже люди приходят, там по 10 литров пьют, с низким натрием приходят. Это чересчур. Но если есть камни, пить надо действительно много. Сколько много? Вы должны выделять около 2 литров мочи. Вот тогда вы пьете нормально, чтобы все это промывать. Здравствуйте. Подскажите, пожалуйста, чем грозят последствия после перенесенного вирусного серозного менингита? Дочери 5 лет, сейчас лечится в стационаре. Ничего, вещь сам проходящая сама, 2 недели, девочка здоровая, и бывают последствия, конечно, бывают и осложнения, но это в малом проценте случаев. В принципе, проходит бесследно. Прошу, подскажите, мне 33 года, повышен билирубин. После желчегонного 38 было 43. УЗИ печени проблем не показало. Стоит ли беспокоиться? Ну, я думаю, у вас просто доброкачественный в общем, синдром Жильбера, и, в принципе, это абсолютно доброкачественность, даже не болезнь. Только перепроверьтесь, это ли это. А просто так это пожизненно, наследственно. Продолжают просто люди писать. Потребовалось УЗИ, врач в конце мая сказал, чтобы я пришла в конце октября на запись на получение талона на ноябрь. Пошла в кассу, оплатила коммерческой стоимости. Ну, а дальше, хорошо, коммерческий, там что нашли? Сделали УЗИ и... Результат есть или так просто ничего не нашли, расширение лоханки в правом мозгу? Я все к чему? Мы все УЗИ. А что вам это УЗИ даст? К УЗИ есть показания. У нас болит голова, сделайте мне, доктор, компьютерную томографию. Зачем тебе делать компьютерную томографию? Есть красные флажки. Если это боль самая сильная в твоей жизни, если у тебя появляется сглаживание согубной складки, если у тебя усиливается при кашле перемене тела, тогда да, надо делать. А так это делать не надо. То же самое УЗИ. Что у тебя? Живот болит? Зачем тебе УЗИ? С какого боку? Должны быть четкие показания. Мы же, ведь посмотрите, давайте посмотрим с другого конца. Сколько мы делаем, вот я посмотрел себя в больнице, сколько мы делаем компьютерных томограмм. А теперь посмотрите, сколько патологии мы нашли, только реальной патологии. Так вот, 3%. Понимаете, 93 мы делаем просто по площадям. А бы что, давайте посмотрим. А теперь давайте посмотрим, сколько УЗИ делает, сколько она реальной патологии находит и приносит пользы. А сколько она приносит расширение там головки, еще чего-то, театр теней. И мы потом начинаем делать, вплоть до операции доходить, ах, у меня камни желчного пузыря, ах, у меня киста почки, а вот доктор УЗИ сказал, у меня то, а дальше что? А дальше сделаем анализы, а дальше сделаем магнитно-ядерную резонансную томографию, а вдруг это рак, а еще отправим на операцию. Ну, в общем, это вы нам рассказывали уже, Александр Леонидович. Давайте, нет, время потому, поэкономим, потому что вопросы присылают. В это УЗИ уперлись. У мужа подозрение на рак горла. Сделали операцию для обеспечения жизни. Поехали в онкоцентр Балашиха. Анализ назначили только через 3 недели. Объяснили, что очередь большая. Скажите, что нам делать? Умирать? Ну, онкологическая служба – это особая служба, но я вам скажу, что при том, что в ней очень-очень много различных проблем, я вам приведу в пример 62-ю больницу онкологическую. У меня вот друзья там лечились долгое время. Ну, вот таких... Ну, все бывает в медицине. Я имею в виду в организации. Это один из примеров того, как не надо делать. Как не должно быть. А вообще, если что, вы знаете, я вам скажу, как главный врач, меня тюкают по всякому поводу с горячей линии департамента здравоохранения. Очень действенно. Даже если не нужно, мне проще сделать, чем это выслушивать. Поэтому, если что, звоните на горячую линию, поверьте, организуется очень быстро. Артроз локтевых суставов, 51 год. Уколы помогают на 2 дня. Какие перспективы возможны? Какие перспективы?
Перспектива лечить. Дело в том, что артроз – это не болезнь старости. Если это действительно остеоартроз, когда стерты суставные поверхности, то сначала уколы, потом будем делать суставные, внутрисуставные уколы, гиалуроновую кислоту, которая может иметь эффект около полугода. Ну а в перспективе замена сустава. 553320 наш портал. Помогите, уровень ФСГ ниже единицы. Понятно, да, о чем речь? Стимулирующего гормона. Врачу всегда понятно, о чем речь. Тебе непонятно. Ты просто прочитай вопрос. Ну, что ты мучаешь Мясникова? порой... Понятно, о чем речь? Люди порой пишут, Ань, сокращая слова. Спокойно. Колол ХГЧ, не помогло. Колю Менопур. Хорошо. Там идет речь о проблеме гипофиза, который не вырабатывает в достаточной мере гормон, стимулирующий половые клетки. Ну, обратитесь к эндокринологу специальному. Так мы с вами специальный вопрос не решим. А вы, естественно, вы колите ХГЧ, по обратной связи ФСК падает. Разбирайтесь с эндокринологом. Все, вы там что-то мудрите. Это интересный случай. У меня случаются панические атаки. Мушки перед глазами, трясет всего. Ходил в 157-ю медсанчасть, оставил 8 тысяч. Врачи разводят руками. В городской говорят, не выдумывай. Насчет того, что не выдумываешь, что деньги оставил, или не выдумываешь, что у тебя панические Не атаки? выдумывай, что у тебя панические атаки. Не, ну панические атаки вещь известная. Естественно, что надо сначала убрать то, что за этим может стоять. В первую очередь проблемы щитовидной железы, анемия. И там много за это крыться. Но панические атаки – это серьезный симптомы комплекса. Это болезнь, которая входит в классификацию, лечится определенными лекарствами. И этим надо заниматься. И иногда не всегда человек может справиться с этим сам, поэтому действительно требуется лечение. Не выдумывать, легко сказать. Давайте тогда все психиатрические болезни, скажем, не выдумывайте. Да, конечно, вам придет человек, скажет, он за мной человек с топором гонится. Ему скажет, посмотрел, не выдумывай. Или там голоса, помогло, типа, да? голоса шепчут. Ну, этим надо заниматься, выдумывай. лечить. Это же серьезная вещь в психиатрии. Каждый день мучают головные боли. Сделал МРТ, показала аллозию артерии и внутричерепное давление. Спасаюсь обезболивающими. Что можно сделать? Спасибо. Выкинуть заключение МРТ, обратно склеить в конверт и послать врачам. Нет у вас повышения внутричерепного давления, муть собачья. И в этот самый то же самое. У вас головная боль, напряжение. А от того, что вы так мучаетесь, вам надо, если принимаете таблетки больше, чем 15 раз в месяц, то есть через день, вам надо профилактически принимать лекарства. Профилактически и не обезболивающие, под названием амитриптилин. А сейчас у вас будет, наоборот, медикаментозная головная боль. Чем больше пьете таблетки, тем больше она у вас болит. Поэтому, а вот это про МРТ, опять, понимаете, дали заключение бредовое. И человек с этим бредом идет. У меня повышение давления. Если у вас было внутричерепное давление, у вас либо окружение мозга, либо рак мозга, либо, если это без этого, тогда вы ослепнете через несколько месяцев, если это правильно лечить. Раз вы все видите еще живой, значит, нет у вас повышения внутричерепного давления. А как МРТ может показать внутричерепное давление? Да что я могу говорить? Я скажу, говорю. Я что-то плохо понимаю. Как на МРТ можно увидеть внутричерепное давление? Это все, вот послушайте. Смотреть надо, если уж вы не делаете способ, глазное дно. По глазному дну вы можете косвенно определить отек и так далее. Но не МРТ. Еще УЗИ делают. Еще потом пиявки ставят, потом лечат БАДами, а потом говорят, видите, вам лучше стало. А вот мне Театр МРТ теней. реально было важно сделать. Потому что у меня на МРТ было видно, что действительно грыжа. Там вот МРТ помогло. Нет, грыжа МРТ и видит, а что, это не головного мозга у вас. Нет, позвоночник делал. Кстати, про МРТ, вы знаете, я тут увидел в одном научном журнале, МРТ, вы видели трубу, да? Она не очень большая. Знаешь, мне понравилось, я показывал, как сделали у тебя в клинике МРТ. Я показывал в Швейцарии, и было сказано, великолепно сделано. Ну да, у нас очень хорошие было доктора сказано, и так просто далее. сделано по высочайшим международным так вот, стандартам. Про МРТ я удивился, увидев в научном журнале, МРТ, вы видели трубу, диаметр, да? А МРТ было показание, как люди половой акт. Вот во время МРТ они так вот исследовали, как это выглядит. Но мне очень удивилось, а как они в эту трубу вдвоем поместились? На этом мы оставляем вас в недоумении. С нами был доктор Александр Если Леонидович кто-то Мясников. соскучится по доктору Мясникову, то клиника доктора Мясникова 215-5566, код Москвы 495, это на улице Правды.